Всем привет, с вами Дина. Добро пожаловать на мой канал «Коллекция рецептов». Друзья мои, сегодня речь пойдет о том, как в домашних условиях приготовить разрыхлитель или пекарский порошок. В комментариях вы часто спрашиваете, для чего нужен разрыхлитель, чем его можно заменить и как самим приготовить. В этом видео я отвечу на все ваши вопросы. Разрыхлитель предназначен для того, чтобы придать тесту рыхлость и пышность. Его часто используют для приготовления различной выпечки, как сладкой, так и несладкой. Состоит он из трех компонентов – сухой лимонной кислоты, соды и муки, пропорция которых подобрана с таким расчетом, чтобы во время выпечки реакция прошла без остатка, и готовые изделия не имели неприятного специфического привкуса и запаха, как это бывает, если использовать только соду. Поэтому разрыхлитель не нужно растворять. Его смешивают с сухими продуктами – мукой или крахмалом, а затем вводят в тесто. При попадании разрыхлителя в любую жидкую основу сразу начинается реакция. Сода гасится кислотой, выделяется углекислый газ, пузырьки которого, поднимаясь, разрыхляют тесто, делая его легким, пышным и воздушным. Поэтому тесто, приготовленное с добавлением разрыхлителя, важно как можно быстрее отправить в духовку. Только так изделия получатся с хорошим подъемом и равномерно пропеченные. Многие из вас спрашивают, чем можно заменить разрыхлитель. Если в рецепте указан разрыхлитель, то желательно использовать именно его. Но если вдруг разрыхлителя не оказалось, то есть два варианта. Приготовить его самостоятельно, но об этом чуть позже, или заменить содой. Соды надо взять в 2 раза меньше, чем разрыхлителя. Если в состав теста входят такие кислые продукты, как лимонный сок, кефир, сметана, сыворотка, простокваша, йогурт, фруктовые или ягодные соки и пюре, то соду ничем гасить не надо. Достаточно просто смешать ее с мукой. Самое главное при использовании соды, впрочем, как и разрыхлителя, тесто сразу же выпекать, так как реакция проходит очень быстро. А если в составе теста нет кислых продуктов, то из тех, с которыми сода вступила бы в реакцию, то их нужно добавить. Если этого не сделать, то выпечка не получится воздушной и пористой. При этом приобретет неприятный специфический запах и вкус соды. В таком случае соду смешивают с мукой, а уксус или лимонный сок добавляют к жидким ингредиентам. Существует довольно распространенная ошибка, когда в тесто добавляют соду, уже гашеную уксусом. Это в корне неверно, так как реакция, которая должна была проходить в тесте, уже прошла на открытом воздухе, и большая часть углекислого газа улетучилась. А сейчас я покажу, как легко и просто приготовить разрыхлитель в домашних условиях. Преимущества домашнего разрыхлителя очевидны. Он не содержит никаких химических добавок, стоит гораздо дешевле магазинного, отличается более высоким качеством и всегда есть под рукой. Итак, приступим. Как правило, мы пользуемся обычным разрыхлителем или с различными добавками – шафраном, лимонной цедрой, корицей. Добавки – это дело вкуса, а мы приготовим обычный классический разрыхлитель. Для этого нам понадобится 3 части сухой лимонной кислоты, 5 частей пищевой соды и 12 частей муки или крахмала. Отмерять данные пропорции можно по весу или любой мерной емкостью. Как правило, для этих целей я использую мерную ложку от хлебопечки. Можно отмерять как чайными, так и столовыми ложками. Я буду отмерять столовой ложкой, так как пеку часто и разрыхлитель в доме нужен всегда. Для начала возьмем лимонную кислоту. Но поскольку ее гранулы довольно крупные, то необходимо ее измельчить. Отмеряем 3 части сухой лимонной кислоты, в моем случае это 3 столовые ложки вровень, и отправляем ее в кофемолку. Измельчить кислоту также можно с помощью блендера или обычной ступки. Гранулы кислоты довольно крепкие, поэтому старайтесь измельчить ее как можно мельче, желательно в пудру. Высыпаем лимонную кислоту в миску, в которой будем смешивать все ингредиенты. Обязательное условие – вся посуда для приготовления и хранения разрыхлителя должна быть абсолютно сухой. Туда же добавляем 5 частей обычной пищевой соды, 1, 2, 3, 4, 5.
И теперь добавляем 12 частей муки, крахмала или смеси муки и крахмала в равных пропорциях. Муку можно использовать любую – пшеничную, цельнозерновую, овсяную и так далее. Крахмал тоже можно брать абсолютно любой. Кстати, с ним разрыхлитель хранится гораздо дольше. А еще подсказка для тех, у кого аллергия на глютен. Готовить домашний разрыхлитель можно на основе кукурузной, рисовой, гречневой муки или крахмала, поскольку магазинный разрыхлитель, как правило, готовят на пшеничной муке. Сухую смесь хорошо перемешиваем и обязательно просеиваем. Не забываем, что вся посуда при этом должна быть сухой, чтобы не началась реакция. В итоге из данной пропорции получилось 230 граммов разрыхлителя, а это 23 стандартных магазинных пакетика. Просеянную смесь незамедлительно пересыпаем в баночку с герметичной крышкой. Это важное условие, так как готовый разрыхлитель очень активен и вступает в реакцию даже с влагой из воздуха. Если вы не часто печете, то готовить его лучше малыми порциями, чтобы он не слежался. Если планируете делать больше, то положите в баночку пару кусочков сахара для устранения влажности. Хранить разрыхлитель нужно в сухом месте при плотно закрытой крышке. Итак, друзья, я показала вам, как приготовить разрыхлитель в домашних условиях и ответила на часто задаваемые вопросы. Но если вдруг они остались, пишите. Я всегда стараюсь отвечать на все ваши комментарии. Все рецепты выпечки с использованием разрыхлителя, которые вы только что увидели, есть у меня на канале. Ссылки на все эти видео, а также плейлисты, пироги, торты, сладкая и несладкая выпечка я оставлю в описании. Заходите, смотрите, выбирайте понравившиеся рецепты и готовьте с удовольствием. Желаю всем удачной выпечки. Если это видео было вам полезным, ставьте пальчик вверх и делитесь с друзьями. Не забудьте подписаться на мой YouTube-канал «Коллекция рецептов» и нажать на колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. Напомню, что все ссылки вы найдете на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч, до новых вкусных рецептов.